Всех приветствую. Тут к нам заехал 124-й на полное восстановление полов. В общем, мы сейчас будем приводить в порядок данную машину. Купешка, год не знаю, объем, по-моему, двушка, либо 2.3. Сейчас мы хотим посмотреть, что снизу происходит, созвониться с собственником машины, пообщаться с ним и приступим. Жалуются на полы. Вот такой вот салончик интересный. Тоже нужно будет в порядок привести. Но я думаю, что у этой машины хорошее будущее. Она в хорошие руки попала. Вот. Хозяин ее приведет в порядок, а мы ему в этом поможем.